До третьих дружных петухов остался час, который минет. Пора признания стихов на милой нашей Украине. Вступал я в городы и городах, на путь то правильный, то спорный, а надо мной чумацкий шлях лежал и ясный, и просторный. Теперь истории азы я повторяю с мягкой болью. Скрипят чумацкие вазы, нагруженные белой солью. Волы въезжают в синеву, в упряжке с месяцем двурогим, и соль, просыпавшись в траву, блестит на пройденной дороге. Как будто найдены ключи, как будто я родился снова, то затихает, то звучит над ридным степом ридна мова. Трещит в кострах бурьян сухой, гнездятся сны в соломе рыжей, и бьется в полночи глухой козацькое сердце Запорожья. До третьих дружных петухов остался час, который минет. Пора признаний и стихов на милой нашей Украине.